Добрый день, уважаемые родители. Меня зовут Клюхина Юлия Борисовна, я врач-пульмонолог, детский пульмонолог. Что такое кашель? Надо понимать, что кашель – это не болезнь, это симптом какого-то состояния, которое нам предстоит вычислить, выяснить, из-за чего в здоровом состоянии с эвакуацией слизи из трахеобронхиального дерева справляется мерцательный эпителий. И вы сейчас видите на слайде его работу. Мерцательный эпителий покрывает слизистую трахеи, бронхов, и потихонечку работая, реснички этого эпителия выгоняют слизь, которая располагается на поверхности, к выходу из дыхательных путей. В норме пациент и человек не видит, не замечает, как эта слизь эвакуируется из дыхательных путей. Если по каким-то причинам организм не может самостоятельно эвакуировать эту слизь, в дело вступает второй защитный механизм – кашель. Кашель – это защитный рефлекс, который направлен на эвакуацию содержимого трахеи и бронхов с высокой скоростью. И изначально предназначен для того, чтобы инородные тела не поступали и не задерживались в дыхательных путях. Однако, если наш маленький пациент заболевает и слизь, покрывающая слизистую, становится более густая, либо ее становится больше, чем может эвакуировать ресничатый эпителий, возникает кашель, рефлекторный выброс этой самой слизи. Кашлевой рефлекс, это, как и любой рефлекс, имеет свои рецепторы, расположенные в слуховой трубе, в слизистой носа, в слизистой гортани, трахеи, бронхов. В альвеолах рецепторов нет, поэтому при пневмониях часто мы видим не кашель, а такое покашливание, болезненное покашливание, которое связано с раздражением рецепторов, расположенных в плевре, но не в самих альвеолах. При раздражении кашлевых рецепторов возникает импульс, который идет в продолговатый мозг, и оттуда импульс подается на мышцы, дыхательные мышцы, которые своим сокращением, а главная дыхательная мышца у нас диафрагма, сокращением помогают элиминировать слизь из нижних дыхательных путей. Рецепторы расположены, кроме того, в пищеводе. Могут при раздражении этих рецепторов возникать также кашлевые толчки, например, при гастроэзофагеальной рефлюксной болезни, при синдроме срыгивания у детей, когда во сне, в вечернее, в ночное время дети начинают кашлять из-за того, что раздражаются эти рецепторы. Могут также возникать кашлевые толчки при рините, остром рините, когда нет воспаления в нижних дыхательных путях. Кроме того, может возникать кашель, раздражительный кашель, который не дает пациенту спокойно жить при раздражении центров в продолговатом мозге. Классический пример – это коклюш. Таким образом, мы видим, что кашель как симптом возникает при массе заболеваний. Может возникать при заболеваниях лор-органов, когда идет затекание содержимым из носоглотки, что часто бывает при аденоидитах, при ринитах затяжных каких-то у детей. Может возникать при раздражении рецепторов в пищеводе и желудке, и возникать кашель, который не связан никак с поражением дыхательных путей. И в данной ситуации у пациента имеется только патология патология желудочно-кишечного тракта. По характеру кашель у детей может быть продуктивный, влажный, мокрый, как его называют еще в простонародье, и может быть непродуктивный, сухой. Однако у малышей первых 1,5 лет эти характеристики кашля не взаимоисключающие, а условные, так как маленький ребенок в силу своих анатомофизиологических особенностей и слабости дыхательной мускулатуры не всегда может справиться с откашливанием мокроты, и мы слышим сухой характер кашля, а при этом мокроты достаточно много, но она густая, и ребенок не справляется с ее откашливанием. В такой ситуации назначение препаратов, которые будут еще и подавлять кашлевой рефлекс, совершенно недопустимо. Поэтому лечение маленьких детей противокашлевыми препаратами, теми препаратами, которые подавляют кашлевой рефлекс, без назначения доктора, недопустимо. Причинами кашля может быть как раздражение рецепторов, находящихся в носу, глотке, трахее, бронхах,
то есть воспалительные процессы в этих органах, в такой ситуации мы должны направить наши усилия на снятие воспалительного процесса, а также на улучшение отхождения мокроты, то есть не подавлять кашель, а наоборот помогать этой мокроте выйти из организма. А также кашель может возникать при раздражении центров кашлевых, например, при коклюше. В такой ситуации действительно доктор будет назначать скорее препараты, которые будут подавлять кашель, поскольку кашель в данной ситуации связан не с раздражением бронхов и трахеи, избытком мокроты, густотой повышенной этой мокроты, а раздражением центральных отделов, и кашель возникает приступообразный, навязчивый, который мешает сну ребенка, который доводит порой до рвоты и до истощения. Тревожные симптомы, на которые мама должна всегда обращать отдельное внимание и всегда обращаться к врачу, если видит такую ситуацию своего малыша. Прежде всего, кашель, который возник остро, внезапно, на фоне полного здоровья. Это может быть связано с попаданием инородного тела в дыхательные пути. Если ваш малыш, оставшись один в комнате, вдруг внезапно закашлялся, ему не откашляться, он начинает краснеть, и дальше этот кашель продолжается, обязательно надо обратиться к доктору или вызвать скорую помощь, если вам не справиться с данной ситуацией. Второй момент. Если малыш заболел, температурит уже более 3 дней, температура поднимается высоко, выше 38-38,5 градусов, малыш вялый, плохо кушает и даже плохо пьет, и при этом кашель, который усиливается, либо меняет свои характеристики, например, был влажный, стал более сухой, тоже необходимо обратиться к врачу, потому что эти признаки могут говорить о возникновении у вашего малыша пневмонии, воспаления легких. Грубый лающий кашель, втяжение межреберий, тяжелое дыхание, когда затруднен вдох, малыш иногда даже синеет, то есть признаки дыхательной недостаточности. Малышу тяжело дышать, он шумно, громко дышит. В такой ситуации у малыша можно заподозрить ларинготрахеит, стенозирующий ларинготрахеит. Это требует обращения к доктору, поскольку данное заболевание может протекать довольно тяжело и быстро ухудшаться состояние ребенка. Если вы видите, что вечером у малыша начинается такая одышка, лающий, грубый кашель, или даже не кашель, а действительно похожий на лай такой феномен, надо обязательно вызвать или скорую помощь, или врача участкового, если еще поликлиника берет вызовы, для того, чтобы малышу помогли. В данной ситуации порой достаточно однократной ингаляции, правильно назначенной, и, собственно говоря, ситуация идет на улучшение. Еще один момент, который требует обращения к доктору: если кашель длится более 2-3 недель без тенденции к улучшению, вы выполняете все рекомендации, которые вам назначил доктор, однако улучшения у малыша не замечаете. Надо обязательно повторно обратиться к врачу, так как такой длительно протекающий кашель может быть симптомом либо какой-то инфекции атипичными возбудителями вызванной, когда требуется антибактериальная терапия, либо это может быть симптомом синусита, то есть воспаления пазух околоносовых, когда идет затекание содержимого из носоглотки в дыхательные пути, и тогда без помощи лора и без грамотного лечения лора вы не сможете справиться с этой патологии, с этой ситуацией. Так что, если малыш кашляет длительнее, чем 2,5-3 недели, надо также обратиться к врачу, либо повторно, либо хотя бы в первый раз. Таким образом, когда мы беремся за лечение кашля, нам надо прежде всего определить источник, из-за чего малыш кашляет. Или это патология носоглотки, или это патология в трахее, бронхах, или это ситуация, когда идет влияние на сам кашлевой, на центр кашлевой и, соответственно, активация кашлевого рефлекса. Затем мы должны определить,
мокрота в дыхательных путях есть на что воздействовать муколитическими препаратами, или мокроты как таковой нет. Далее мы должны определить, может ли малыш откашлять ту мокроту, которая у него есть, или нам надо ему помогать постуральным дренажом, либо массажем, дренажным массажем. Таким образом, каждый раз, когда мы приступаем к лечению малыша, надо определить источник кашля, раз, и второе, определить те препараты, которые будут назначаться нашему пациенту. Эффективное воздействие на мокроту только препаратами невозможно без адекватного питья, питьевого режима. Если малыш будет мало пить, мокрота будет более густая, и, соответственно, ее будет сложнее откашлять. Кроме того, важен микроклимат в доме. Если температура воздуха выше 24 градусов, то есть жарко, и еще и сухая атмосфера в доме, тогда, конечно, также идет высушивание, пересушивание слизистой, мокрота становится более густая, ее сложно откашлять. Поэтому, если ваш малыш болеет и вам надо помочь ему побыстрее выздороветь, вы должны обеспечить температуру воздуха оптимальную в районе 20 градусов, а также оптимальную влажность в квартире в районе 60%. Во время отопительного сезона сделать это достаточно сложно, но можно либо повесить влажную тряпочку на батарею, либо поставить тазы с водой в квартире, в комнате, где ребенок спит, либо включить увлажнитель воздуха, который тоже есть в свободной продаже. Следующий момент. Что давать ребенку пить? Если ребенок не аллергик, если у него нет аллергии на цветение, можно давать травяные отвары, о них мы поговорим немножечко позже, когда будем говорить о муколитической терапии. Можно давать теплое питье, чай с малиной, например, также хорошо помогает. Можно давать отвары ягод лесных, например, и болотных, вот брусника, например, клюква, которая обладает и мочегонным, и противовоспалительным действием, и также помогает выздоровлению ребенка. Кроме того, надо обеспечить, чтобы груди и горлышку пациента было тепло, то есть теплая одежда, либо шарфик одевается на тот период, когда ребенок у нас болеет, и когда у него имеется катар в дыхательных путях. Можно также положить капустный лист на грудную клетку. Это тоже такой народный рецепт, но очень хороший. Капустный лист принимает и форму тела, и не мешает малышу, а кроме того обладает согревающим действием. Вот как раз от горчичников я бы вас, наверное, предостерегла, потому что аллергиков много, и вот эти отвлекающие процедуры могут привести к бронхоспазму у аллергика, и это может закончиться не очень, так скажем, благополучно для малыша. Также осторожно надо себя вести и с ингаляциями с резкими запахами. Эвкалипт, например, какие-то еще резко пахнущие вещества. Поскольку аллергиков много, еще раз повторю, и бронхоспазм или ларингоспазм может возникнуть у пациента. А это уже ситуация достаточно серьезная и требующая более серьезного лечения. Лекарственные препараты, которые используют доктора для лечения кашля, могут воздействовать на реологию мокроты, то есть на то, как она будет вытекать, выходить из дыхательных путей. Кроме того, могут воздействовать на сократительную способность бронхов, помогая тоже выведению мокроты из нижних дыхательных путей, а также на работу мукоциллярного клиренса, то есть ресничного эпителия. Также есть препараты, которые подавляют кашлевой центр, противокашлевые истинные препараты, а есть препараты, которые снижают чувствительность рецепторов к воздействию той же самой мокротой. То есть тоже противокашлевые препараты, они снижают чувствительность рецепторов и, соответственно, снижают степень кашлевого ответа. Однако это препараты не центрального действия, то есть не полностью подавляют кашлевой рефлекс, а периферического действия, которые блокируют рецепторы, но не полностью подавляют кашлевой рефлекс. Более мягкое действие, и их использование более, скажем, предпочтительно все-таки в педиатрии.
Теперь мы поговорим более подробно про различные виды муколитической терапии или муколитиков, препаратов, которые мы используем. Противокашлевые препараты. Показаниями к ним является сухой, навязчивый, приступообразный кашель, который мешает сну, мешает жизнедеятельности ребенка. Данную группу препаратов надо использовать по возможности только тогда, когда мы уверены в том, что нет большого количества жидкой мокроты. То есть либо мокрота начинается, она густая, и тогда мы можем первый день-два использовать данную группу препаратов, но затем обязательно переходим на муколитики. Либо, если проблема не в дыхательных путях, а, скажем, в раздражении, прямом раздражении дыхательного центра, тогда мы назначаем эту группу препаратов и помогаем пациенту пережить, допустим, приступный период коклюша. А затем уже ребенок выздоравливает, и эти препараты будут не нужны. Я бы хотела категорически предостеречь от использования параллельно противокашлевых, подавляющих кашель, препаратов и препаратов, которые увеличивают объем мокроты, либо разжижают эту самую мокроту. То есть эти две группы препаратов категорически вместе использовать нельзя. Эти препараты, как я уже сказала, имеют свою особенную нишу, и злоупотреблять ими нельзя, долго пользоваться ими не надо. Если возникает в них необходимость, она возникает на короткий промежуток времени, и доктор их либо отменяет затем, либо меняет на какой-то другой препарат. Самолечением заниматься этими препаратами, наверное, я бы не посоветовала. Эти препараты назначаются при необходимости в острую ситуацию на 1-2 дня, например, при остром трахеите, остром бронхите, а затем, когда мокрота начинает отходить, врач должен заменить этот препарат на муколитик или мукокинетик, которые будут помогать нашему малышу уже выводить мокроту. Следующая группа. Отхаркивающие препараты растительного происхождения имеют свои преимущества. Во-первых, это препараты натуральные. Во-вторых, они хорошо обычно переносятся малышами. Ну и в-третьих, у них разнонаправленный такой механизм действия. Всасываясь в желудочно-кишечном тракте, они раздражают слизистую желудка, потом выделяются на слизистой бронхов и вызывают разжижение мокроты, увеличение ее продукции, а также рефлекторно усиливают кашлевой рефлекс, но вместе с ним, к сожалению, могут усиливать и рвотный рефлекс. В такой ситуации дети, которые склонны к срыгиваниям, к рвотам, могут достаточно сильно, бурно отреагировать на введение этих препаратов, и тогда маме лучше отказаться от использования данной группы лекарств. Препараты, содержащие экстракт плюща, такие как гиделикс, проспан, имеют свою нишу для применения. Это бронхоспазм. Легкий бронхоспазм, когда малышу диагностирует доктор обструктивный синдром, чаще всего эта ситуация касается детей первых 3 лет жизни, и тогда можно попробовать легкие обструктивные бронхиты вести на фоне приема этих препаратов. Конечно, под контролем доктора, и при необходимости будут назначены более сильные препараты, расслабляющие гладкую мускулатуру бронхов. Существует группа препаратов, которые значимо увеличивают объем мокроты и разжижают ее. Это препараты так называемого резорптивного действия. Калия-йодид, натрия-йодид, натрия-гидрокарбонат. Сейчас эти препараты используются редко, но для того, чтобы понимать механизм их действия, при очень густой мокроте короткими курсами также допустимо их использование, но опять же после назначения врача. Сейчас, повторю, используют их крайне редко и предпочтение отдают следующей группе препаратов. Это муколитики. Муколитики – это, наверное, самые активные препараты, которые используются при наличии мокроты в дыхательных путях. Их особенность – они не сильно увеличивают или вообще не увеличивают объем мокроты, что ценно в педиатрии, а меняют реологические свойства ее, то есть помогают скольжению мокроты по стеночкам дыхательных путей и облегчению
удаления, элиминации этой мокроты из дыхательных путей. Кроме того, часто возникает вопрос у родителей по поводу применения фенспирида гидрохлорида. Это, например, торговое название Эриспал или Эладон. Этот препарат не является муколитиком, он не воздействует на саму мокроту, однако он относится к группе противовоспалительных препаратов. Поэтому либо, когда пациент долго кашляет и уже мокроты как таковой нет, но сохраняется остаточное воспаление, либо когда ребенок начинает остро кашлять, но мокроты как таковой нет, а ведущее – это раздражение рецепторов в носоглотке, в гортани из-за начавшегося воспаления вследствие вирусной инфекции. Тогда врач может назначить именно этот препарат. Также долго его применять не надо. Если вы не видите эффекта от любого из препаратов вышеперечисленных в течение 3-5 дней, надо обратиться к доктору еще раз для коррекции терапии, потому что, возможно, у ребенка возник бронхообструктивный синдром, либо наслоилась бактериальная инфекция, и тогда без антибактериальной терапии ребенок не сможет поправиться. Поэтому каждый раз лечение кашля – это новая проблема, каждый раз это новая задача для доктора и для мамы, которую им предстоит вместе решить. Кашель может сопровождать аллергические заболевания, и в такой ситуации без помощи противоаллергических препаратов, без помощи врача-аллерголога, без аллергологического обследования и исключения элиминации аллергена также мы справиться с ситуацией не сможем. Таким образом, если у малыша возник кашель, первое, что мы будем делать, мы организуем ему условия для того, чтобы слизистая бронхов, трахеи не пересыхала. Это температурный режим, это оптимальная влажность воздуха в районе 60 градусов, это оптимальный питьевой режим. Приблизительно на четверть обычного питьевого режима мама должна давать ребенку больше пить. Это могут быть морсы, как я уже говорила, это могут быть настои трав, если ребенок не аллергик и не без признаков аллергии на цветение. Затем согревающие процедуры на грудную клетку, отвлекающие процедуры, но, еще раз повторю, осторожно с горчишниками. И препараты муколитического действия. Если кашель сухой, навязчивый, приступообразный, мешает спать, жить ребенку, тогда, возможно, на 1-2 дня доктор назначит вам противокашлевые препараты, подавляющие кашель. Если кашель малопродуктивный, но какое-то количество мокроты вырабатывается, идет воспалительный процесс в трахеобронхиальном дереве, тогда можно назначать эти самые отхаркивающие препараты растительного происхождения, либо муколитические препараты. Если же кашель с густой, плохо отходящей мокротой, если мокроты много и она густая, возможно, даже гнойная, тогда доктор назначит именно муколитические препараты – это амброксол, либо ацетилцистеин, либо карбоцистеин. Одновременный прием противокашлевых и муколитических препаратов недопустим. Препараты, которые сушат слизистую, например, антигистаминные противоаллергические препараты первого поколения, которые назначают порой доктора при аллергическом кашле, аллергическом трахеобронхите, они также могут подсушивать слизистую. И их назначение в период отхождения сухой мокроты, такого сухого навязчивого кашля, все-таки не целесообразно. Следующий момент. Если вы видите у вашего малыша густую, желтую, желто-зеленую мокроту, это повод обратиться к доктору, поскольку, скорее всего, уже идет бактериальная наслойка, бактериальное осложнение, и это может потребовать антибактериальной терапии. Доктор, скорее всего, назначит клинический анализ крови, либо, послушав вашего малыша, назначит соответствующую терапию. Муколитики плюс антибактериальная терапия, либо местная с помощью ингалятора, небулайзера. Об этом вы сможете послушать отдельную лекцию в теме бронхиты, либо это будет препарат системного действия, антибиотик системного действия. Для того, чтобы помочь ребенку откашлять мокроту, необходимо проведение так называемой кинезитерапии. Кинезис движения, терапия – это лечение.
то есть лечение с помощью движения. Сюда относится и пастуральный дренаж, когда ребенок укладывается в определенные положения, и вы сейчас увидите перед своими глазами те положения, в которые мама может укладывать ребенка, похлопывая вибрационным приемом по спинке малыша. Таким образом, вы поможете мокроте отлипать от стеночек бронхов, а также поможете откашливать более эффективно мокроту. Если малыш захлебывается этой мокротой, ее много, она достаточно жидкая, хорошо отходит, но откашлять ее из-за слабости дыхательной мускулатуры ваш ребенок не может. Тогда можно после того, как вы его отстучите, то есть после пастурального дренажа, после того, как мокрота поднимется в верхние дыхательные пути, можно нажать на корень языка, и таким образом ребенок откашляется, может быть, даже надавить на заднюю стенку глотки ложечкой или там какой-то палочкой, для того, чтобы ребенок откашлял мокроту. Порой бывает так, что ребенок весь забит мокротой, а откашлять ее не может, хрипит, ходит. И только вот грамотная, хорошо проведенная кинезитерапия поможет ребенку очистить трахеобронхиальное дерево. Существует специальный аппарат, флаттер, который помогает отлипанию мокроты от стеночек бронхов. Вы его сейчас видите перед своими глазами. Ребенок дует в этот аппарат, и за счет вибрации шарика под воздействием воздуха вибрация переходит на стеночки бронхов и на мокроту и способствует ее отлипанию от стенок и продвижению по трахеобронхиальному дереву. Небулайзерная терапия. Небулайзеры – это приборы, которые распыляют лекарственное вещество, и затем это лекарственное вещество ингалируется пациентом. Небулайзеры в настоящее время существуют 3 видов – ультразвуковые, компрессорные и меш-небулайзеры. Самые распространенные – это компрессорные небулайзеры, однако ультразвуковые небулайзеры появились первыми, поэтому с них я и начну. Ультразвуковые небулайзеры распыляют лекарственное вещество с помощью ультразвука. В этом есть свои плюсы и свои минусы. Плюсы – это бесшумная работа ингалятора, их небольшие размеры, и обычно неплохая переносимость, дети не боятся их и хорошо сидят, ингалируют свои препараты. Минусы – это то, что ряд препаратов, которые мы можем давать нашему ребенку через небулайзер, при использовании ультразвука разрушаются. Это антибактериальные препараты, антибиотики, это гормональные препараты, ингаляционные стероиды, которые часто используются при лечении обструктивного синдрома. Поэтому применение ультразвуковых небулайзеров в педиатрической практике достаточно ограничено, поскольку довольно часто приходится ингалировать именно антибактериальные или гормональные противовоспалительные препараты через эти устройства. Наиболее распространенные ингаляторы – небулайзеры компрессорного типа, когда идет распыление лекарственного вещества с помощью компрессора. Мама может регулировать размер частиц, специальные есть насадки для этого. Та респирабельная или вдыхаемая фракция, которая интересует нас для лечения бронхов, от 2 до 5 микрометров. Таким образом, небулайзер компрессорный помогает распылить вещество и доставить его в бронхи. Существуют насадки для лечения верхних дыхательных путей, тогда вот эта респирабельная фракция составляет размеры частиц около 10 микрометров. Если размеры частиц меньше, уже там 2 микрометра, они проникают в более узкие дыхательные пути и даже в альвеолы. При бронхитах это нам совершенно не надо, и поэтому нам надо установить размеры частиц в пределах того, что я вам сказала. Меш-небулайзер производит лекарственное вещество с помощью вибрации специальной мембраны. Этот небулайзер такое промежуточное занимает место между ультразвуковым и
компрессорным небулайзером. У компрессорного небулайзера есть один минус. Он работает достаточно шумно, дети часто боятся его и имеет достаточно большие размеры. Поэтому ингаляция иногда превращается в стресс для ребенка и для семьи. Мэш-небулайзеры лишены этих отрицательных моментов. Эти небулайзеры работают бесшумно и имеют очень небольшие размеры. Более того, эти небулайзеры можно держать и вертикально, и горизонтально. Камера у них закрыта таким образом, что не вытекает лекарственное вещество из камеры небулайзера. Камера в мэш-небулайзере имеет маленькие размеры и не требуется разводить лекарственное вещество физиологическим раствором. Таким образом, сама ингаляция будет длиться меньше по времени, чем через компрессорный небулайзер. В компрессорном небулайзере мы разводим вещество 1 к 1 приблизительно физиологическим раствором, то есть примерно 2 мл дополнительно, это физиологический раствор. И ингаляция длится от 10 минут, но не меньше, чем 10 минут. Через мэш-небулайзер можно сделать ингаляцию малышу в течение 3-5 минут. У мэш-небулайзера тоже есть недостаток, но он один. Это его дороговизна, то есть это самый дорогой из всех видов небулайзеров. Но, наверное, если семья имеет маленького ребенка, требующего ингаляционной терапии с какой-то патологией бронхолегочной системы, семье необходимо приобрести именно этот вид ингалятора. Через небулайзер можно ингалировать различные лекарственные вещества и даже просто физиологический раствор, который будет увлажнять дыхательные пути, помогать отхаркиванию, откашливанию, выведению мокроты. То есть физиологическим раствором, в принципе, доктор может назначить дышать пациенту с острым трахеитом, острым бронхитом, для того, чтобы увлажнялась слизистая. Если требуется введение каких-то препаратов, например, муколитиков, конечно, введение их через небулайзер предпочтительнее, чем давать эти же препараты через рот, поскольку действие лекарства начинается быстрее и будет более выраженным за счет того, что лекарство попадает прямо на слизистую. Мы можем давать через небулайзер амброксол. Это муколитический препарат, который разжижает мокроту, улучшает ее скольжение по дыхательным путям, по трахеобронхиальному дереву, а также увеличивает выработку сурфактанта, очень важного вещества, помогающего также скольжению мокроты и препятствующего слипанию дыхательных путей. Кроме того, из муколитиков можно ингалировать ацетилцистеин. Торговые названия тоже разные, и первого, и второго препаратов. Ацетилцистеин, который ингалирует через небулайзер, имеет один недостаток. Достаточно неприятный запах у ацетилцистеина. Ну, если ребенок с этим справляется, то вполне возможно назначить ацетилцистеин не через рот, а через небулайзер. Но поскольку ацетилцистеин значимо разжижает мокроту, необходимо после ингаляции ребенку помочь откашлять ее дренажными упражнениями, дренажными положениями, вибрационным массажем и терапией, направленной на удаление мокроты из дыхательных путей. Существуют препараты бронхолитики, которые назначает доктор при обструктивном синдроме у ребенка. Кроме того, через небулайзер можно назначить местную топическую антибактериальную терапию. Однако их назначение также должен контролировать доктор, потому что банальное использование этих препаратов при любом кашле недопустимо. Еще одна ниша, когда мы используем небулайзерную терапию, противовоспалительные препараты. Это прежде всего гормональные ингаляционные препараты, ингаляционные стероиды, которые используются для снятия воспалительного процесса с дыхательных путей, в том числе с верхних дыхательных путей при стенозирующем ларинготрахеите. Именно эта группа препаратов является сейчас препаратом выбора для снятия симптомов крупа, стенозирующего ларинготрахеита, жизнеугрожающего состояния, когда ребенку буквально нечем дышать, при бронхиальной обструкции, при обструктивном синдроме.
При бронхиальной астме препарат назначается курсом уже не однократно, как при стенозирующем ларинготрахеите, там достаточно 1-2 ингаляций, а курсом, иногда на неделю, иногда на 2-3 недели. А при бронхиальной астме в качестве базисной противовоспалительной терапии от 3 месяцев и дольше на тот период, пока надо нам снять воспаление с дыхательных путей. Аллергическое воспаление меньше, чем за 3 месяца, точно никуда не денется, поэтому более короткие курсы нерациональны и, в общем-то, не назначаются в настоящее время при лечении бронхиальной астмы. При использовании небулайзера можно дышать через масочку, а можно дышать через загубник. Часто возникает вопрос, как лучше? Если ребенок маленький, и вы все равно не сможете повлиять на качество дыхания через небулайзер, лучше пользоваться, конечно, масочкой. Просто попросить ребенка хотя бы иногда открывать ротик и дышать ротиком. Если ребенок уже 4-5-летний, когда можно повлиять на качество ингаляции, лучше дышать через загубник. Тогда частицы, которые распыляются в небулайзерной камере, хорошо доходят до дыхательных путей. Дышать лучше медленно, не быстро и хотя бы на счет 1, 2, 3 делать глубокие вдохи, чтобы лекарственное вещество хорошо распределялось по дыхательным путям. Необходимо помнить, что далеко не все препараты годятся для использования через небулайзер. Настои трав, масляные растворы, эуфилин через небулайзер не используются, и необходимо помнить, что если вы ингалируете данные препараты, мало того, что они не работают, потому что небулайзер не может их распылить и подать в дыхательные пути, но еще и, опять же, могут вызвать аллергическую реакцию за счет попадания в дыхательные пути аллергиком, поскольку небулайзерную терапию более часто все-таки используем для лечения данной группы пациентов. Поэтому так называемое off-label использование, то есть off – это вне диапазона, а label – это этикетка, инструкция. Off-label использование препаратов я бы категорически запретила. Мало того, что оно может быть неэффективно, это полбеды, но оно может и привести вред и пациенту, и небулайзеру.